От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещан одним, мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Хоть и мне 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин. Нет в России семьи такой, где б не памятен был свой герой. И глаза молодых солдат с фотографий увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть. Thank you.
Для граждан нашей страны этот праздник всегда будет
самым дорогим. В этот день нашей национальной гордости и памяти о подвиге фронтовиков и тружеников тыла во имя Родины ради мирной и счастливой жизни будущих поколений. В годы Великой Отечественной войны Калининская область одна из первых приняла на себя удар врага. Уже через 10 дней после начала военных действий на ее территории развернулись ожесточенные бои. На нашей земле отборные части вермахта впервые потеряли стратегическую инициативу. И в ходе Калининской наступательной операции были отброшены от столицы нашей Родины, города Москвы. Многомесячная Ржевская битва сковала мощные силы врага и позволила обеспечить историческую победу под Сталинградом. Мы всегда будем помнить о героях до последней капли крови, сражавшихся на Тверской земле, и победивших врага, выручкой, храбростью, силой духа и преданностью Родине и своему народу. Как символ этой немеркнущей памяти, 75-летию Великой Победы под городом воинской славы Ржевом будет создан мемориал советскому солдату. Дорогие наши ветераны Великой Отечественной войны, вы победили в самой страшной войне, вы восстановили страну и земли, вы честно трудились на благо нашей Родины. Мы преклоняемся перед вашим мужеством и воспитываем новых патриотов нашего Отечества на примере поколения победителей. Пусть на нашей Родине всегда будет мирное небо, всегда будут трудиться на нашей земле люди и звучать радостный детский смех. С праздником! Днем Великой Победы! Гарнизон! Равнясь! Верно! Торжественному маршу! Thank you.
Сейчас выйти куда-то.